Більше ніж за два роки на Донеччині підприємствами комунальної теплоенергетики була виконана масштабна реконструкція котельних, під час якої оновлювалося обладнання та впроваджувалися технології, що дозволили зменшити споживання газу більше ніж на 32 мільйони кубометрів. Серед інновацій запуск у дії двох геліоустановок для забезпечення гарячою водою об'єктів соціальної сфери. А з 15 жовтня у Старобешевому почне працювати котельня, де газ замінять деревні пілети. Модернізація котельні тривала три місяці. За цей час поруч із звичайними газовими котлами встановили два твердопаливних загальною потужністю один мегаватт. Неурядовою організацією Р 20 була надана технічна документація. За реалізацію ж проєкту взялися вітчизняні бізнесмени. Символічну червону стрічку та запуск котельні здійснив голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький. Ми запустили катільну працюючи на пілетах. энергобезопасность и энергоэффективность – это слова очень актуальные для Донецкой области. И согласно программе президента мы будем снижать потребление газа, мы будем увеличивать КПД котлов, мы будем экономить деньги бюджета и будем развивать наши котельные. За эти три года поменяли большое количество, а точнее 37 горелок нового поколения, новых 27 котлов было поставлено. Ну и что очень важно, мы начали переход на котлы твердотопливные, не только угольные, а вот именно пилетные. Сегодняшняя котельная, которая опущена мощностью 1 мегаватт, здесь два котла пилетных, 4 газовых оставили в резерве. Очень важно, что на 96% снизился выброс СО2 в атмосферу углекислого газа. И фирма Green Power реализовала этот проект совместно с R20. Это вот первые плоды. R20, Арнольда Шварценеггера, с которым мы работаем, бесплатно передало документацию, опыт для строительства такой котельной. 1,7 миллиона гривен было вложено. Реализация достаточно быстрая. И что я хочу сказать, что очень важно, что мы сэкономим четверть миллиона кубов газа по году, и сэкономим, естественно, около 300 тысяч гривен бюджетных денег. А возможно, в зависимости какая будет зима, и может и полмиллиона. То есть тут очень сильно зависит температурный режим за окном. З бюджету на ці роботи не було витрачено жодної копійки, і Старобешівська котельня може бути яскравим прикладом державно-приватного партнерства, коли керівництво регіону, завдяки вдалій співпраці з іноземними структурами, створює умови для бізнесу брати участь у соціально важливих для суспільства проектах. Тут бюджетні гроші не були затрачені. Імені Р 20 дало проект привлекли частну компанію, С технологиями она купила за 1,7 миллиона суммарное оборудование, его смонтировала, и при этом снизилась стоимость геокалории для Центральной районной больницы. И за счет этого и будет экономия. То есть и дешевле, и выбросов в атмосферу меньше, и бюджетных денег не надо. Хороший пример. Чотири газові котли від тепер використовуватимуть як резервні, а газ – у якості альтернативного пального переваги нового палива, а саме деревних пілетів, наявні. Значної економії вдасться досягти завдяки різниці у ціні деревних пілетів та газу, що досягатиме 50%. А також завдяки системі автоматичного обліку теплопостачання. Пілети вироблятимуться на одному з підприємств регіону. Отож і витрати на їх транспортування будуть мінімальними. Механізація ж самої котельні дозволить звести до мінімуму людський фактор. Значить, котільна автоматизована повністю. За мною ви бачите бункер, питательний бункер для котлов. Бункер вміщає 24 тонни пілет. Емкость, количество этих пилет хватит где-то на 15-20 дней работы котлов. С левой стороны от меня склад, на котором будет храниться 100 тонн пилет. Значит, погода у нас 400-450 тонн. Поставка будет идти в течение сезона. Значит, у нас минимизировано полностью присутствие человека здесь на котельной. Котельную обслуживает один единственный оператор. Автоматизировано все, от подачи топлива до экстренной остановки котлов, в случае чего, если не дай бог, где-то что-то, какие-то неполадки. Значит, действия машиниста. Машинист пришел утром, принял смену, сделал запись в журнале, и все, и он сидит там, смотрит за котлами. Смотрит он на приборы учета и контрольные лампочки, все, вот вся работа машиниста. Повністю автоматизованих систем котелень, що працюють на твердому паливі у регіоні, до цього часу не було. Загальна вартість проєкту мільйон сімсот тисяч гривень, Окупиться все за шість років. Підрахувати кошти, що будуть заощаджуватися завдяки новому обладнанню, просто на прикладі лікарні. По тим даним, які ми отримали від наших поставщиків нашого тепла після переводу котельня на альтернативне, якщо можна так сказати, топливо. Самое главное, что изменится для бюджета, бюджетной организации мы являемся, это снижение для нас цены гикокалорий, которые потребляет лечебное учреждение на отопление в осенне-зимний период. Средств, к сожалению, к сожалению, средств на коммунальные услуги, которые потребляет лечебное учреждение, в данном бюджетном году не так много. Поэтому вот именно такой перевод котельной на другой вид топлива, который нам даст возможность и в тепле находиться и пациентам, и сотрудникам, это самое главное, и при этом затратить еще меньше бюджетных средств, для нас, конечно, очень важно. А сколько вот на отопление в прошлом году, допустим, было потрачено денег? В прошлом году Центральная районная больница по коду экономической фикации направленного отопления потратила миллион четыреста тысяч гривен за бюджетный год. А в этом году планируется какая экономия? В этом году планируется 916 тысяч. Для больницы стоимость гигакалории уменьшилась на 240 гривен. То есть гигакалория будет дешевле. Дешевле намного. Если по лицензии, по стоимости НКРИ она стоит сейчас где-то 1300, 1350 гривен, то больница будет получать где-то по 1060 гривен за гигакалорию. На котельні зараз тривають останні підготовчі роботи та перевіряється обладнання. Тепло постачатиметься з 15 жовтня. Взагалі ж, за попередніми домовленостями, у регіоні планують побудувати або переобладнати за подібними технологіями ще 19 котелень. Взагалі ж, хід підготовки житлово-комунального комплексу Донеччини Андрій Шишацький оцінив високо. В цілому ситуація атлічна. більша частина котельних. И, и, там на уровне 98-99% работает. Социальные объекты тоже практически на 99% подключены. Есть сегодня вопрос, это город Светлодарск, где котельная будет пущена тоже в ближайшее время, а это опять же две школы и три садика. Вот это вот статистика такая тревожная. Есть вопросы и по разным городам и районам. Есть вопросы буквально, но они больше связаны с текущими авариями. То есть есть два момента, почему не запущены некоторые котельные или не топятся какие-то субъекты. Либо это авария ну, на подводящем водопроводе, либо на теплотрассе, либо что-то еще не готово, не согласовано. В Старобишевском районе тоже есть проблемы. Буквально накануне мы говорили про садик Черемушек, который буквально только сегодня запускается. Это тоже вопрос. Есть и по Новозаревке вопросы, по пуске котельных. Мы не скрываем проблем. Есть задолженность по газу, но что я хочу